единственные в городе Уфа, поэтому максимально обращайтесь к нам, и сейчас будем снимать и посмотрим поближе, как работают ребята. Погнали! Всем привет, с вами Простойки. Сегодня у нас в работе будет Lexus 200T на адаптивных амортизаторах, очень дорогие аморты. Вот, мы их будем полностью перебирать, реставрировать до состояния нового. Сейчас клиент на мойке, помоет его и приедет к нам, будем его разбирать, смотреть состояние амортизаторов, все это дело запишем и покажем вам. Вот машинку мы наконец подняли, были сложности, стоят нештатные пороги, не было возможности ее поднять, в общем, все доделали, придумали. Сейчас будем снимать колеса, снимать амортизаторы. Итак, у нас адаптивные амортизаторы, оригинальный Lexus, и здесь у нас стоит магнитный клапан, который регулирует жесткость амортизатора. Сейчас будем вскрывать, ремонтировать. Машина стала жесткой, клиент жалуется, поэтому приехал к нам на ребилд амортизаторов. Такой один амортизатор стоит в районе 80 тысяч. У нас все в круг до 60. Как-то так. Задние амортизаторы на данном автомобиле снимаются очень легко, крепится на два болта, один здесь, один снизу. Самая сложность это в этом проводе, подлезть и снять его аккуратно, чтобы ничего не порвалось. Вскрыли амортизатор, разобрали адаптивный клапан, магнитный клапан. Вот, амортизатор вскрыли, нарезали резьбу, приготовили к ремонту. Это у нас внутренняя часть Porsche, никаких моментов нету. Здесь тоже донный клапан живой, все в порядке. Уже масло как вода. Совсем. И азота почти не было в амортах, поэтому мне казалось, что машина жесткая. Потому что в кочке она ударяется без азота резко, не плавно, а тачка комфортная, с адаптивными амортизаторами, должна ехать как на пневме. Амортизатор перебрали, он у нас готов. Перебрали клапан, там все у нас было в порядке, просто много мусора и масло, как видите, уставшее. Все черное внутри. Отполировали шток, заменили сальник, втулку направляющую. Клапан донный живой, никаких в нем люфтов нету. На поршне тоже все как новое. Вот. Полностью перебрали его, регулировка работает. Теперь все работает, новый амортизатор. Как-то так. Давай, снимай меня. Короче, закончили мы машину, отремонтировали полностью 4 амортизатора со вскрытием. Теперь амортизаторы новые. В чем была проблема? Тачка-то свежая, но клиент жаловался, что она немножко дубоватая стала. Хотя аморты адаптивные, как бы, ну, странновато, да?
В итоге проблема у нас была с тем, что масло у нас уставшее. Сейчас я покажу на лицо. Уже как водичка оно. Ну и все черное, все загажено, все клапана в осадке от сгоревшего масла. Ну и не было газа. Естественно, были небольшие удары и казалось жестковато. В общем, все, тачка готова. Наслаждается клиент своей машиной.